Так, ребята, сейчас у меня будет минута выживания против одного человека. Вы все его прекрасно знаете. Брат, я не понимаю, зачем я в это ввязался. А я тебе клянусь вообще. Да все нормально, не парься. С одной головы соседи на весь пух и прах. Все с одного ребра и одна задана. А в глаза бело или на стартапена бело брызжет. Кипит буйно голова, да моя яма глубже рва. Два надреза по 3 шва. Зачитает расправа, здесь в синей форме араба. Дай воду, Рез. Печень! Левый, левый! 15 осталось. 20 секунд! 10 осталось! 10, беги оттуда! Бля, не вру, вообще жопа. 5, 6, Давай, вставай! 8, let's go. Просто соскакивай! Просто беги!